Здравствуйте! Добро пожаловать на GoodMedi TV! Меня зовут Женя, и сегодня наша команда приехала в узкоспециализированную отоларингологическую клинику ДАИН, которая открыла свои двери в 1990 году. Сегодня мне выпала честь провести обзор по этой клинике и пообщаться с профессорами на такие популярные темы, как храп и гайморит. За первые 10 лет работы в клинике прооперировалось более 20 тысяч пациентов. На данный момент это число составляет более 70 тысяч случаев. В сентябре 2010 года ДАИН была признана самой большой по количеству специалистов отоларингологической клиникой в Южной Корее. Сейчас мы находимся в центре, который занимается лечением заболеваний полости носа и гайморовых пазух. Ежегодно сюда обращается до 50 тысяч человек. Сегодня доктор Ли расскажет нам о таком заболевании, как гайморит. Думаю, что многие из вас не понаслышке знают об этом заболевании. Гайморит – это воспалительное заболевание верхнечелюстных пазух носа, при котором в них скапливается гнойный секрет. Основными симптомами гайморита являются заложенность носа, постназальный синдром, слизистые или гнойные выделения, головная боль, отеки на лице и потеря обоняния. Вызвать гайморит могут такие факторы, как снижение иммунитета, ОРВИ, аллергическая реакция, новообразования в пазухах или области носа. Доктор Ли сказал, что если вовремя обратиться в больницу, то можно вылечить гайморит неинвазивными методами. Чаще всего проводится лечение антибиотиками или промыванием носовых пазух. Когда речь идет о более запущенных стадиях гайморита, то проводится эндоскопическая операция, при которой удаляются только пораженные участки слизистой, что помогает освободить воздушные потоки. Операция малоинвазивная и имеет минимум побочных эффектов, поэтому восстановительный период достаточно короткий и проходит без осложнений. Несмотря на то, что заболевание достаточно частое, в нынешнее время существует много способов его лечения. Сегодня я не только провела обзор клиники, но и побыла в роли пациента. Дело в том, что перед тем, как проводить операцию на гайморовые пазухи, пациенты сначала проходят полный комплекс обследований на проверку таких органов чувств, как обоняние и вкус. Мне нужно было по запаху и вкусу определить, что было в пробирке. Скажу так, дело непростое, даже учитывая тот факт, что у меня никаких патологий с носом ранее не наблюдалось. Сейчас мы пришли к кабинету специалиста, который занимается лечением храпа. Зачастую храп воспринимается людьми как обычное явление, однако, как оказалось, храп является патологией, которая может вызвать ряд серьезных заболеваний. Сегодня мы пообщаемся с доктором Ким, который расскажет нам, как храп лечится в этой клинике. Профессор Ким рассказал, что храп – это достаточно частое явление, которое представляет собой звуковую волну, возникающую в носоглотке в результате неравномерного потока воздуха во время сна. Основными причинами храпа являются ожирение, неправильный прикус, патологии строения дыхательных путей, такие как длинный небный язычок, деформация носовой перегородки и многое другое. Несмотря на то, что храп является патологией, его не всегда нужно лечить. Для точного определения состояния пациента нужно обязательно провести полисомнографическое обследование и выявить, есть ли у пациента апноэ. Если в течение 1 часа пациент из-за храпа бессознательно просыпается больше 15 раз, то такую патологию нужно лечить. Бездействие может привести к синдрому обструктивного апноэ, в результате чего могут проявиться серьезные последствия, такие как заболевания сердечно-сосудистой системы, диабет, повышенное артериальное давление, хроническая усталость, стресс и депрессия. Существует несколько способов лечения храпа и апноэ – хирургический и нехирургический. Способы хирургических вмешательств очень разнообразные, и выбор зависит от индивидуальных особенностей каждого пациента. Профессор подчеркнул, что примерно 50% пациентов операция не просто не требуется, но и является неэффективным методом лечения. Пациентам с синдромом обструктивного апноэ при невозможности или неэффективности проведения операции прописывают терапию СИПАП.
Этот аппарат представляет собой небольшой компрессор, который подает постоянный поток воздуха под определенным давлением в дыхательные пути через гибкую трубку или герметичную носовую маску. Конечно, такая терапия не устраняет сам источник недуга, но позволяет вернуть здоровый сон. В заключении профессор Ким добавил, что опасность такой патологии, как храп, заключается в том, что многие не придают этому никакого значения, так как в спящем состоянии практически не могут отследить свои симптомы. Самое важное – это вовремя обратиться в больницу для диагностики, чтобы точно определить, это просто храп или патология, сопровождающаяся опасным для здоровья синдромом обструктивного апноэ. Важно запомнить, что ожирение, алкоголь и курение способствуют появлению храпа. Поэтому, если вы склонны к данной патологии, то лучше избегать вышеупомянутые вредные привычки. В клинике Даин 4 комнаты, где проводят анализ сна. Раз, два, три, 4. Сейчас мы находимся в комнате, где проводится анализ сна. Пациентов здесь оставляют на ночь и следят за тем, сколько раз у пациента случается приступ апноэ. Если в комнате анализа сна пациент засыпает естественным путем, то в этой комнате используется снотворное для того, чтобы с помощью аппаратов посмотреть состояние носа и горла. Далее мы пришли в радиологическое отделение, где проводится рентген и компьютерная томография. Несмотря на то, что клиника узкоспециализированная, здесь стоит сразу 2 аппарата для проведения КТ. Один томограф компании Philips, а второй корейского производителя Vatek, и он используется только для съемок головы. В отдельной комнате установлен аппарат компании DRGM для проведения флюорографии. Как видите, клиника оборудована всем необходимым для проведения полной диагностики и построения точного плана лечения. На 4 и 6 этажах располагается стационарное отделение. Атмосфера в палатах простая и очень комфортная, так сказать, уют без излишеств. Сразу хотелось бы отметить, что палаты очень теплые и светлые, так как находятся на солнечной стороне. Очень мудрое и правильное решение со стороны дизайнеров клиники. Напоследок нас отвели в операционное отделение, где показали сами операционные комнаты, которых в клинике Даин 4, и оборудование, которое используется для проведения процедур и операций с целью лечения гайморита и храпа. Могу с уверенностью сказать, что теперь точно знаю, почему на протяжении многих лет эта клиника считается одной из лучших отоларингологических клиник в Корее. Вот так продуктивно прошел наш день в специализированной клинике Даин. Не знаю, как вы, но я узнала очень много о гайморите и о храпе. Думаю, что мы обязательно сюда вернемся с командой еще раз, чтобы узнать побольше информации о лечении других распространенных заболеваний. Ну а если у вас есть вопросы к отоларингологу, то смело обращайтесь сюда. Ну а у меня на этом все. Всем прекрасного дня, пока-пока!